Агенты Кремля, шпионы, разведчики. Когда-то эти понятия для нас существовали на уровне легенд и героев художественных фильмов. Штирлиц. А вас я попрошу остаться. Сегодня это тайное оружие было применено против Украины. Кремль даже не скрывает. Диверсионные отряды – элита русской армии. Путин и сам в прошлом чекист. Поэтому слежка, работа в тылу у врага, диверсия – это его стихия. Вас готовили годами, вы цвет наших войск, и Родина на вас надеется. Они действовали в Чечне, Абхазии, Крыму. Теперь они орудуют на востоке Украины. У нас жестоких и беспощадных бойцовских псов Путина безобидно обозвали зелеными человечками. Но зеленые человечки – это последний этап кремлевского сценария. Перед этим на территории, которая приглянулась к Кремлю, проводится длительная и масштабная подготовка. Реализуют ее агенты в галстуках и дорогих пиджаках. У некоторых на лацканах значки нардепов Украины. Некоторые даже пытаются стать президентами. У некоторых это даже получилось. Украина наш стратегический партнер. Действительно ли тогда в Ростове Янукович оговорился? Еще в конце 70-х, когда Янукович досрочно вышел из тюрьмы после второй ходки, молодого янакиевского хулигана завербовали в КГБ. Я всю жизнь законопослушный был, честно работал, вот, ни у кого ничего не забирал. Именно поэтому с будущего президента Украины тогда сняли судимости. Я прожил всю жизнь именно так. И после этого у агента КГБ Януковича начался стремительный карьерный рост. Над ним взял известный советский летчик-космонавт генерал Георгий Береговой, друг семьи Януковичей. Благодаря ему и КГБ Виктор Федорович быстро пошел в гору. Прошли годы. Янукович стал президентом. Первым Януковича с победой поздравил Кремль. Янукович российских друзей тут же отблагодарил своим первым решением, как считают многие, впервые предал Украину. Мы имели прецедент, которого могли не иметь. Но тем не менее, его допустили. 21 апреля 2010 года, согласно харьковским соглашениям, пребывание российского флота в Крыму продлевается еще на 25 лет. За это Украина получает временную и незначительную скидку на газ. Весной 2010 это вызвало первую волну протестов против бандитской власти Януковича. Все свое президентство Янукович был на коротком поводке у Кремля. Он и его семья тратили свое время на разворовывание украинского бюджета, а важные государственные решения за него принимали российские покровители. Всем известно, что во время Майдана Янукович постоянно консультировался с Путиным. И стрельбы, которые были в центре Киева, это тот сценарий, который Путин готовит для Болотного. Перед расстрелом на Институтской президент Украины летал в Сочи получить инструкции. Ну а сегодня он сидит в Ростове-на-Дону и говорит. Украина наш стратегический Партнер. Естественно, Кремль ставил не только на Януковича за годы правления пророссийского президента. Агентурная сеть Кремля заразила все основные сферы Украины: политику, силовые структуры и даже украинскую армию. Сегодня эта агентура агрессивно действует на Востоке. Погрязшие в коррупции мэры и силовики Донбасса спокойно наблюдают, как русский спецназ захватывает Восток Украины. В Донецке в начале сепаратистских митингов появился некий Павел Губарев, рекламный агент, который возомнил себя народным губернатором. Самопровозглашенный губернатор и борец с фашизмом Павел Губарев был тесно связан с русской нацистской организацией «Русское национальное единство». Его друзья в основном ребята с бойцовских клубов Донецка. Вместе они создали народное ополчение Донбасса и вдруг стали интересны российской власти. Я знаю, что к нему приезжали депутаты Государственной Думы России пока он здесь был, то есть он с ними общался, советовался. Да, вот накануне как раз его ареста. Они ни с кем не встречались, ни с мэром, ни с кем, кроме Губарев. Да и сам Губарев частенько наведывался в Белокаменную. Даже был на приеме у рупора Кремля Жириновского. Когда Губарев прорывался на сессию Донецкого горсовета, депутаты отказали ему в выступлении. И только регионал Левченко настоял, чтобы Губареву дали слово. Я ему дал слово в Я дал ему слово. Позже он дал слово Губареву и на сепаратистском митинге. Покровителем Губарева принято считать именно Николая Левченко. Покровитель Левченко Ринат Ахметов. Сейчас Левченко стал умереннее в публичных действиях. Попросили его не участвовать в этом, поскольку он бросает свою деятельностью тень на тех, кого он представляет, то есть на отметку. Вот. Но вначале он, да, он откровенно совершенно заявлял с трибуны, что он с Россией и с Губаревцами. Он заводил Губарева за руку в Горсовет и в Облсовет. Поэтому, да, его роль была, скажем так, деструктивной. Также не последнюю роль в сепаратистских митингах в Донецке сыграла Коммунистическая партия Украины. По информации спецслужб, две недели назад в одном из отелей, который принадлежит депутату регионалу, останавливался Петр Симоненко. Спецслужбы утверждают, что он жил там под чужой фамилией. Целью его визита было обсуждение дальнейшей работы коммунистов по федерализации Украины. Мы мирно, без оружия, да. конституционным путем добиваемся э, нового устройства государства. Мы не собираемся Ваш... нарушать границы Украины. В Луганске на вопрос, кто здесь главный, отвечает без раздумий Александр Ефремов. В Украине он имеет очень серьезные проблемы, потому что все его потоки, на которых он сидел, в основном они перекрыты. У него остался только Луганск, бюджет Луганска с которого он там его фирмы получает, то есть все тендеры выигрывает. Он серьезно подвинул. такая отчаянная попытка, мне кажется, вот удержаться. Последний – это вот эти сепаратисты. Родион Мирочник, правая рука Александра Ефремова, депутата, был совет от партии регионов на Луганщине и до прошлой недели руководитель Луганского государственного телевидения. Бывший руководитель пресс-службы Януковича, крестник Ефремова. В этом письме патриотически настроенные сотрудники Луганского гостелевидения просят у МВД обратить внимание на генерального продюсера Матвеева. Это российский имиджмейкер и друг Мирошника. После его прихода Луганское государственное телевидение начало гнуть линию Кремля. Говорят, именно имиджмейкер из России руководит каналом. Аппаратура госучреждения используется на сепаратических митингах, а сам Матвеев придумывает фейковые новости для российских каналов. Получается, что на этом языке, если мы учим своих детей, то мы лишаем их всего. Мы растим просто не до, на... не до расу. На этом видео Мирошник вместе с сепаратистами блокирует поезд с украинской военной техникой. Мирошник был тамадой на митингах под флагами России. И после этих митингов произошел захват облсовета и смена флага на российский. Штурм возглавлял другой депутат Луганского облсовета от партии регионов Арсен Клинчаев, которого называют помощником Ефремова. Оно официально у меня заряжено, я буду стрелять в лоб. Ефремов, естественно, все отрицает, но факты говорят сами за себя. Ко мне подходят журналисты, задают вопрос, по поводу того, что Александр Сергеевич вас обвиняет, что вы финансируете, вас обвиняет, что вы организовываете и так далее и тому подобное. Я, чтобы не отвечать каждому персонально, хочу заявить с этой трибуны официально. Это ложь и это провокация. На днях около сотни представителей Евромайдана, которые ехали в помощь самообороне Харькова, остановили на трассе. Нет, не Людей вытаскивали из автомобилей, жестоко избивали, отбирали личные вещи. Сразу направляют дуло автомата, мы подняли руки, говорим, ну, мы выходим, там никакого сопротивления. Как оказалось, атаковали активистов харьковские милиционеры вместе с бывшими бойцами Беркута. Побитые евромайдановцы и автомайдановцы утверждают, что их беспощадно лупили представители СБУ, Альфы, расформированного Беркута и простые харьковские милиционеры. Это был, сам харьковский Беркут вот, в с харьковским, э, и, скорее полтавским э, в МВД эту ситуацию откомментировали по-своему. Мол, задержана вооруженная группа из 70 человек, вооруженная битами, щитами и коктейлями Молотова. Побитые активисты заявляют о связи правоохранительных органов с сепаратистами. Это неудивительно. В Харьковской милиции поменялся только начальник Анатолий Дмитриев. Его замы остались от прежней власти. Один из них Юрий Гладок, человек Захарченко, бывший начальник одиозного Святошинского райотдела города Киева. Именно его подчиненный в сентябре прошлого года избил на рынке женщину, которая требовала от него говорить на украинском. После этого возмущенные горожане штурмовали Святошинский райотдел. Николай Фоменко, еще один заместитель по наследству, до этого занимал должность начальника милиции одного из харьковских районов. В 2011 году был временно отстранен, так как его подопечных обвинили в подпольной торговле оружием. Как утверждает народный депутат Существует... Леся Арабец, Существует... донецкие силовики тоже полностью Существует... перешли на сторону врага. На этом видео сотрудники Горловского райотдела милиции присягают на верность российскому полковнику. А на этих кадрах сотрудники Донецкого ГАИ помогают сепаратистам отбирать оружие в отряда Национальной гвардии. Оружие грузят в автомобиль к инспекторам. В субботу с поста начальника Донецкого МВД уволили Константина Пожидаева. Уволенный руководитель областной Донецкой милиции в прошлом начальник службы безопасности компании Рената Ахметова. Совсем недавно в блокировании украинской воинской части в Артемовске активно участвовал его брат Олег Пожидаев и племянник Сергей Пожидаев. В СБУ и МВД еще при Януковиче были запущены кремлевские агенты. Результат – раскол среди украинских силовиков сегодня. Ну и, конечно, важные фигуры Кремля – некоторые кандидаты в президенты. Когда началась Вторая мировая война? Главный конек Кремля в передвыборной кампании в Украине Олег Царев. По нашей информации, единственный кандидат, который полностью финансируется из Кремля. А вот находился вот здесь вот рядом, передо мной, как он разговаривает, как он жестикулирует, как он говорит, ну, говорил он правильные вещи, но я получил очень большое удовольствие. От коллег нам стало известно, что работники пресс-службы царева зарабатывают по тысячи долларов в день. Вы меня поддерживаете! Друзья, спасибо вам! Понятно, что задача царева не выиграть выборы президента, а спровоцировать, раскачать, столкнуть лбами Восток и Запад. Его роль ⁇ жертва бандеровцев, и с этой ролью он пока отлично справляется. Отдышавшись после Майдана, эти люди начинают контрреволюции. Они четко следуют оккупационному плану чекиста Путина.